Вот, мы цепляем стяжечкой Стяжечка стандартная, трехметровая такая, автовозная Ну, из-за большого радиуса колеса, конечно R20, 275-60 Аж ремешок на самом хвостике Приходится Хорошо, хорошо брызговичок сильно мягенький Вот, как-то так вот вяжем Вот, сейчас еще по диагонали второе колесо привяжем И поедем покатаемся Бывает ситуация, когда надо зацепиться здесь, косточками кинуть или там, где-то вот там. Сейчас вот второе колесо мы завяжем косточкой. Вот так вот мы привязали косточкой. Ну и что стяжка бляха-муха короткая, мы хотели зацепить за этот крюк, ну и зацепили за пол. И вот бывает такая ситуация, или сильно низкопрофильная машина, или сильно брызговик меняет, или машина лежит почти на полу, что стяжку невозможно протянуть. И тогда вот такой косточкой вяжется. И довольно так оно хорошо получается. Ну что, Макс, давай, газу! Вот, два красавца таких. Давай, поехали! Просто зачет. Класна, да? так? Прицепчик 5х210 на трьох торсіонах алка по 1500 кг. Гальмо накату теж алку. фул. От Світотехніка, все, все, все. Год гарантій Алюмінієва перфорація. Цена прицепчика 260 тисяч гривень. Можете брати, він на виставці у нас. Піорка алюміній, застелений, під круглі отвори. Потому что это сейчас И на них и на болты, и на, болты, и на, болты, и да. на заклепки. Нержавейка-заклепка-болт, здесь... да. болт-нержавейка-заклепка-болт. Бо если в основном Европа клепает все на заклепках, то оно приезжает до нас и все разваливается полностью. Особенно, когда тянется с ремнем, заклепка вылетает моментально. Да, и здесь вот на восьмые болты все классно стоит. Трапы тоже алюминий, перфорация, а основа металл. Так, зараз задній ход. О, загорілося. Ну, зараз, звісно, таке сонце сильно світить прямо в глаз. Вот задній ход горить. І про стоп, стопи же треба. І доволі дуже класна фішка, це наша нова фішка. Дядько придумав ось такі опорні стоєчки. Рекомендую кожному евакуаторчику на прицеп її поставити. Ось так виставляєте. І коли машинка заїжджає на прицепчик, ваший, не виламує фаркоп, не виламує гальмона не ламає втулки. И так само не ломая трапы. Вот, изготовили мы прицеп 8,50 на 2,20 длиной. И установили такие опорные стоечки. Ну и естественно, лыжи нашего выробництва. Мы хотим заехать на эвакуатор без автомобиля. Видите, чем наши опорные стоечки классные. Даже если же прицепчик будет ходить туда-сюда, у нас у него вот пяточки, вот эти пяточки, говорю, покажи ближе, прекрасно сидит. А даже если еще эту пяточку переварить сюда, вот укоротить, то оно еще дальше стоит, будет просто прекрасно. Так что наши стоечки эти опорные, просто зачет. И такие прицепчики. Прицепчик 8 на 2,20. торсіона по тонна 800, тормозна ката на 3,5 тонни. Оця опорна стойка, буквально ціна є 2000 гривень, але я вам дуже рекомендую. Гальмо накат встановлено по фірмі Алка, тому що е, воно ходить дуже довго, 1200-300 відходить без проблем. Опорне колесо також по фірмі Кнот 500 кг витримує без проблем. Сюди ми додатково вам до встановлення, це вже входить в ціну прицепчика. Е, кронштейн з лібьодки через блочок через перекидушку щоб можна було дуже легко витягувати ось такий автомобіль вручну не електро зацепили ми його за наш нісанчик і також Нісан. Макс, скільки Нісан весить у тебе? заїжджав на віса 3200 отак з усім барахлом. з повним баком і газу. Да. 3200 мы будем сейчас загонять. Естественно, прицеп по идее на 4,5 тонны, но весит сам 900 килограмм где-то. Чуть меньше, потому что алюминиевые лыжи, алюминий полно, тут фанеры и так далее. Вот, значит, тормоз наката установили на 3,5 тонны. Колесо отката на 500 килограмм. И запасочку втулили сюда. Рама из четверки металла. Ну и очень много-много усилений. Здесь под э, стойку лебедочную, посадочное место. Значит, так. -с. И также испытания будут наших лыж алюминиевых. Как они прогнутся, не прогнутся. Макс, а ну стой, стой, стой. Вот так вот лыжи смотрим, лыжи смотрим. Да, лыжа немножечко так прогнулась. А ну давай вперед проезжай. Заезжаем мы по нашим алюминиевым лапам. 2,50 длиной. Вот, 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 Ну, Макс, это хорошо, хорошо прошли лапы. Отлично, вообще ровненько. И машинка же, сука, тяжелая. Давай, ну задок-то у тебя легенький, он пройдет хорошо. Давай, передох, главное, смотри. Все, отлично, по лапам прошло. Сейчас. А мы с тобой как-то раз центр тяжести высчитывали. Здесь сантиметров 10. Ну сейчас сантиметров 25-30-30. Давай чуть-чуть Стоп, все, стоп, все, хватит, хватит, хватит. Вот поднялась передняя лапа. Задняя лапа уже это приподнялась. Чуть-чуть наша. Потому что мы ее сантиметров 7 не довели до низа. Клиренсу вообще спокойно. Да? Клиренса. Как раз здесь перегрузка. смотрим здесь сколько. Да, тут все порысете рука вот спокойненько. Здесь сантиметров, наверное, ну, 6-7 есть. Я не говорю, что здесь стоит. Макс, ну что, давай немножко же и по городу прокатаемся, попробуем, попросим, посмотрим, как он тормозит. Лыжи, наверное, оставляй здесь. Или, а, да, людям покажи, как лыжи складываются. Почему? Потому что многие люди говорят, из-за этой фанерки невозможно лыжи пхать. А ну-ка, давай сам. Раз, и туда побежали они так вот опорные стоечки рукой сейчас раз а, отпустил и одной хлоп и захлопнул рукой так не показал конечно как я сделал. так легко рукой и лыжи с там закручивают винт